Снимаем. Значит, ветровая турбина. Вот ее размеры. Вот такие лопасти. Коробочки 3 получается. И внизу еще 2. Вот, тут уже разобрали. Начали экспериментировать с самой турбиной. Вот я ее собрал. Вот она, сама турбина. Такая. Вот, то есть уже подключили к такому контроллеру. Вот, контроллер показывает все. Значит, турбина начинает крутиться. Вот, видите, начинает крутиться. Я ее начинаю крутить. Все начинает показывать. Луна — это то состояние, когда не подсоединена солнечная панель. Он через какой-то промежуток времени отключается, спящий режим входит. Вот, когда начинает солнечная батарея работать, вот здесь получается загорается солнышко. Вот, значит, вот видите, 12 вольт, вот 12, в 24 версии там 24, вот здесь можно будет увидеть турбинка. Это можно подсоединять к контроллеру лампы. Когда переизбыток напряжения, то контроллер автоматически переводит на лампы. Ну, напряжение, сила тока, значит, обороты турбины и температура самого блока показана. Вот, значит, я подсоединил такой небольшой аккумулятор 18 амперный, но он заряженный. Но тем не менее можно будет вам показать. Вот такой дрелькой буду вращать. Тем не менее можно увидеть, на контроллере будет вот, значит, все параметры. Включаем контроллер. Смотрим, вставляю дрелькой, начинаю крутить, высвечиваются обороты, высвечивается напряжение, температура, турбинка крутится, сила тока. Немножко начинаю быстрее крутить. Все, срабатывает тормоз. Сработал тормоз. Тормоз срабатывает для того, чтобы при большом порыве ветра не раскручивала сам ветрогенератор. Не раскручивала сам ветрогенератор, то есть, ну, получается как бы автоматический тормоз. Вот, количество оборотов. Только начинаем крутить, что зарядка свыше 14 вольт, он автоматически стопорит магниты. Видите, было 8,2 ампера. То есть, соответственно, 8,2 ампера умножаем на 14, получаем количество ватт. То есть, ну, просто батарея заряжена. Разряженной батареи у меня просто нет. Ну, это видео чисто для того, чтобы показать, как работает гибридный контроллер. Вот, и как работает трехфазный генератор 400 Вт, максимальная мощность 600 Вт.